Сегодня будем жарить картошку фри. Вот уже масло подогрели. Вот порции уже готовы. Всем привет! Сегодня будем жарить картошку фри. У нас картошка фри из пятерочки, такая красная цена. Вот уже масло подогрели. Сейчас закладываем. Как огонь большой, картошка жарится очень быстро. Три-4 минуты, можно сказать, и готово. Вот порции уже готовы. Вот что получается. Картошечка жарится. Вот что получилось. Такая вот картошечка. Всем приятного аппетита. До новых встреч. Пока. Если будете покупать в пятерочке красную цену, картошку не покупайте. Не сказать, что она там очень вкусная. Есть можно, все нормально, но не сказать, в Магните лучше.